Я у твоих ног, спасибо не говори, в этом тебе помог Бог, его и благодари. Ой, Харита, ладно, пошли, так и быть, пошли, Хвостомаховна. Ты достала, реально, ты достала. Как можно так просыпаться под твой ор? Ай, бубню. С утра пораньше. Тогда жди секунду. Прочитаю стих и пойдем. Я бесконечности дитя. Мой вечен путь без окончания. Специально все забыла я, чтоб поиграть в себя познание. Все, наигралась, не хочу. Капризов нет и нет желаний. Себя я больше не ищу. Я есть, что есть, ум наблюдаю. Смешно смеюсь, грустно грущу. Все есть любовь, в нее играю. И такую картиночку там луна двойная, видите, бесконечность. Такая сфоталась. Танец желаний, шаманские барабаны поставила. Только-только поставила стих. Ладно, Люся, пойдем. Ой, пойдем. Пошли. Бестолковчик. Бестолковчик. Я у твоих ног. Спасибо не говори. В этом тебе помог Бог. И выгляда. Давай. Ходи. Сиенда. Чё там, туго завязала? Вроде нет. Стой. Стой, сказала, стой. Хора, стой. Стой. Так, а мы говорим. Такое небушка у нас. Мои любимые. Я реально даже не причесалась. Почистила зубки. Все, даже не причесалась. Доброе божественное утро. Среда. Лето. Лето. Как оно тащит. Открою, пусть проветрится в подъезде. Ждешь? Женщина собачья, подожди. Ну, капец. Да подожди же ты. Подожди. Стой. Что вы говорите? Та-да-та-та-та. Угол. Прошу. И тут выхожу я. Фу, опять газом воняет. То ли с этой трубы, то ли он от мужика. Солнышко. Привет, солнышко. Доброе утро. Здрасте. Здрасте. Че, идем птичек кормить, Харита? О, снова одуванчики желтые. Опять весна началась. Весна, весна на улице. Фу, уже ж лето. Весенние деньки, продолжала Ира. Как птицы, и такие одуванчики у нас есть. А это что? Что это? Какой цвет обалденный. Как птицы заливаются трамвайные звонки. Здесь прохожим не пройти. Лада. Лада. У меня собачку звали Лада. Помните, я вам рассказывала? Такая была умненькая. Вот как эта скотинюка не будила меня. Ни свет заря, ни заря. Я с ней в час пришла домой ночью. Вот она меня в 6 уже тащит на улицу. Капец. Не Харита, а какой-то монстр. Монстр. Не тащи. Вот у скоро будут эти беленькие. Солдатик там сидит на них. Я помню, этих солдатиков приносила в школу в спичечных коробках. А сейчас спичек нет. Одни зажигалки.
Я у твоих ног. Куда ж ты меня тащишь, скотинюка? Иди, куда я иду, женщина собачья. Птички. Тут опять побрили траву. Пахнет арбузами и детством. Все побривали, класс. Молодцы. Молодцы. Вот что скажешь, если молодцы? Ничего. Ничего, ничего, ничего. Ай, какая раскидистая сосенка. Смотрите, какая красота. Боже, боже. Лида, Лида. Харита, идем. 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 Юльевна. Юльевна, сюда. Сюда. Да. Да, молодец. Фух. Я у твоих ног. Спасибо, не говори. Вот сегодня эта песня прицепилась. Смотрите, все такие листочки. И один желтенький. В семье не без урода. Или как там говорят? Пошкребунья. Я не могу с тебя. Дурында. Птички поют. А я не слышу в наушниках. На, идем. Идем, красотка. Идем. Птичек кормить. Птичек. Идем, моя девочка. Идем, моя красавица. Потом пойдем с тобой за молочком. Люсь! Да пошли! Блин, я ору, может, еще люди спят. Да не может, а точно. Как она тащит меня. Сейчас упаду. Упади. Упади. Я реально даже хвостик не завязала. Теперь так жарко. В спине. Ну, плечам. Волосы лежат на плечах. Жарко. Да иди, не запутывай меня. Иди. Иди. Вон там собачка. Опять запутала. Вон, зараза. Собачку увидела. Собачку увидела. Ждем, когда собачка уйдет. Будем птичек кормить. Ждать. Сидеть. Увидела собачку. Чувак с раковиной. Спалила нас. Нельзя. Нельзя. Кора. Нельзя. Нельзя. А я кому говорю нельзя? Капец. Ты что, не слышишь меня? Может, меня нет? Сколько игрушек. Птичка, привет. Привет, мужички, сейчас покормлю. Смотрите, мои любимые, у нас тут детский сад. Жирафа. Сумочки. Мишка. Собачка. Все, увидела жирафа. Она любит игрушки, вообще капец. Я помню, ей приносила, когда на твоей квартире мы жили. Леопарда. Она с ним и спала, знаете. Правда, потом что-то погрызла. Обиделась на него или что. Вот такие помойки у нас. Смотрите, какой Мишка классный. Я в детстве, наверное, сдурела бы от такого. У меня вообще в детстве не было игрушек, кроме Жанны. Я вам рассказывала, куколка. Такая тряпичная. С пластмассовым лицом. Кукла с пластмассовым лицом. А потом она упала и разбилась, личико. И я плакала. Иди сюда. Иди сюда, ждать.
ждать, сидеть. Хочу Мишку сфотать поближе. Вот такие красавчики, мои любимые, видите? Вот такая у нас с вами экскурсия по помойке. Так, подожди. Стой, будем птичек кормить. Стой, ждать. Не тащи, ждать, сидеть, сидеть, Хора, сидеть. Сидеть. Давай, садись. Сейчас опять у меня вырвется, как тогда, потому что я ее так держу между коленками. Та-ра-ра-ра-ра-ра. Хора. Ждать. Где там у нас? Пища. Для пернатых. Взяли? Ну, взяли. Увидели? Увидели. Куда тебя деть? Куда тебя прицепить, Хора? Сидеть! Сидеть! Сиди! Молодец! Сидеть! Нельзя птичек, поняла? Рюкзак надо. Тише. Сидеть! Молодец! Молодец! Ждать! Ждать! Нельзя! Нельзя, сказала! Зараза. Сидеть тут. Сядь. Сядь. Скотина чуть не вырвалась. Сядь. Вырвалась скотина. Иди сюда. На. На. Стой. Стой, скажу. Стой. Как же ты достала, Хора? Жесть. Каждый день кормим, и она все никак не это, не приучится. Фу, ты что там сидишь? Вылазь. Иди кушай. На. Птички, клюйки. Перышко на счастье. Да-да-да-да-да. Кушайте, мои солнышки. Кушайте, мои красавчики. А те там выглядывают, наверху сидят. Идите, ешьте. Идите, я отошла с Харитой. Господи. Вот кушайте, кушайте. Не бойтесь. Не бойтесь. Люсь, зачем ты птичек гоняла? Иди сюда. Иди. Мишка, Мишка, птички, да иди ты сюда, иди сюда. Не могу здесь не. Хочу выкинуть пакетик в мусор. Надеть рюкзак и пойдем в магазин за молочком.